С Мира 7 до торгового центра Кит, получается юго-запад. Километров 8, наверное, будет по километражу. Кит, да? Угу. Ну, это, конечно, так себе была рыбешка, блядь. 10 километров, 200 рублей. Рыбешка среднего размера. На остановке за наличку. Наличка, да, у вас? Ну, карту. Сбербанк по номеру телефона. Ну, вы, значит, неправильно написали, еще раз. Записывайте. Здесь не 2, а 9 надо. 2 вот это удалите, двойку. Да, я напишу. 107. Все, сейчас, все. Блин, солнце херачит. Блин, ребята, я подключаю к Яндекс.Такси по всей России, все города. Низкий процент и моментальные выплаты. Нет скрытых процентов, нет процентов на бонусы Яндекса. Деньгу заработали, деньгу вывели моментально. Также Парк Маяк подключает к сети Мобил в городе Екатеринбург. Для подключения пишите на WhatsApp. Бойко. Так, это новая колодка. Это вот старая. Так, получается такой вот износ. Ну, это, конечно, это уже, да, по-любому не тормозила машина. Я чувствую то, что не тормозила. Я, получается, когда снимал, вот пометил, это наружная, вот поставил черточки. Колодка наружная. Так, и колодка внутренняя. Внутренняя стерлась больше, а вообще новое состояние получается такое вот. У колодки новое состояние. Вот. Чуйка, короче, не подвела, что тормоза уже все закончились. Да? Да. Наушник потеряли? Да, он выпал, я не понимаю, куда. Здесь выпал, я что-то... Вот, я вижу. Все, извините. У девушки, получается, выпал наушник из уха, когда она садилась, короче, в Ладу Гранту. И, ну, что, говорит, мне его надо найти. А там, блядь, стоять-то неудобно, там такой-то двор-то, что это. Я быстрее вышел, думал, ну, надо помочь найти быстрее, чтобы оттуда уехать. Под машиной я посмотрел, тут под ковриками в салоне посмотрел, ну, нету. Давай тут сиськами трясти, искать, блядь, наклоняться у нее, ёптать, все, блядь. Ой, короче, пиздец, блядь. 8 минут подача. 8 минут подача. От двери до двери, короче, дали. Такой вот заказик. Коэффициент какой-никакой, 1,6. Что-то типа богато должно быть. Вот оно, в общем. Доброе утро. Заезд торца. Много ли таксисту надо для счастья? Доброе утро написали. Просто доброе утро. Блять, у меня уже, блядь, поднялось настроение. Грантушка вообще летит, блядь. От таких, блядь, комментариев, блядь. Не, ну вообще, реально, ну это не хватает вот это вот человеческого отношения между людьми. Просто реально, даже не в деньгах дело, там не знаю сколько стоит заказ. Написать просто доброе утро. Не таксист, блядь, ты таксист. Вот это ебанина, блядь, а доброе утро. Подъедьте, пожалуйста, с торца здания там к такому-то помещению. Обычно вы где? Или даже не вы где, а ты где? Ты где, блядь? Такая вот посылочка, не знаю, как ее сейчас вести. Либо в багажнике, либо на пол поставить, либо на сиденье. Но я думаю, что там все чисто. Поэтому ставим на сиденье. Вот, ну вот, в общем, на сиденье. Нормально, получается, хорошо, так вот и повезло. В машину, получается, сел, только здесь я нажимаю вот заказ у меня, хотя это надо было еще там и нажать. Вот, 2 пункта я уже выполнил. Я приехал, я заказ получил. Вот, короче, машина, грантушка, короче, полетела. Ну, запах, я даже не знаю, что там есть, но это, короче, на 2930 рублей посылочка. Коротыш на 5 километров, ценник. Тудун! Ну, ценой я недоволен. 266 рублей за 5 километров, как бы от двери до двери. Ну, это мало, это реально мало. Труд, понятно, неквалифицированный, да, тут может любой, да, это носить, короче, эту еду. Но все равно, как бы, надо платить людям.
наверное. В таком вот месте припарковал машину. Сейчас пойду, короче, искать квартиру, дом. Но дом я нашел, дом вот этот вот. Так, у нас 53. Так, а что мне теперь? Что тут консьерж или что? 53. Здравствуйте. 53. 53. Так, а где вид? Так, любой, да, может, горит. Нажал на 8-й этаж, приехал на 8-й этаж и угадал. Представляете, с первого раза. Тут еще такая машина, получается, стоит. Смотрите, как в столб. Видимо, конкретно ушатали точилу. Что-то у меня дверь заскрипела задняя. Блядь, нихера себе. Помазать, короче, надо. То тут что-то вообще не по фэншую. Так, сел, да? Вышел. Ну, сейчас вот выходила женщина, аж испугалась. Так, надо какую-то веточку сорвать. Для смазки двери, получается, я буду использовать такое вот масло. 4 литра Лукойл, синтетика 5В40 и ветка от дерева. Так, ветку, короче, засунули в канистру, макнули. Теперь быстро вытаскиваем из судава. Я вот так вот бац-бац-бац. Эту фигню помажем и вот эту вот. Делаю, получается, на скорую руку. Тут еще капнул, получается, не по назначению. Не там, где надо. Здесь тоже помажем. Там что-то осталось. Сейчас течет. Ну что, вот это вот точно жирная рыба получилась у меня. Он даже блестит, блядь, как у кота. Вот это другое дело. Она сама закрывается, блядь. О, блядь, я подошел так вот. Поехали, шеф, блядь. За пивом, блядь. Ну, блин, а у вас-то сколько там? Там просто наличка может поменяться при завершении. Потому что для вас может быть меньше, там так устроено в Ситимобиле. Подозрительных 2 типа двигались сейчас. С Юмашева 15 на Верхнюю Пышму уехали. Юбилейная 24, вот 509 рублей. Попросил перевести сразу же. За 100 рублей вот здесь машину поставить. А мне нет, мне не надо ставить. Ты таксист, я понял. Да. А что там, проблема что ли с парковками? Не, я просто, сегодня у меня выходной, я что-то на бутылку не хватило. 50 рублей есть, я больше думал еще сотку хоть заработать. Я же намного-то не прошу. Вон машину вот сюда поставить, там и вторую можно поставить, и все. Так бы потихонечку. Это моя территория, я здесь живу. Так это. Понятно. Что, Бизнес, да, как бы это самое небольшое. своего рода я сейчас просто забухал, извини, если что не так. Просто на бутылку не хватает. Там, видимо, какое-то озеро, парковочных мест, видимо, не хватает. И этот стоит, короче, надо на бутылку ему денег. И он предлагает, чтобы у него поставили машину во дворе за 100 рублей. Ну, я не знаю, я-то его понял, в принципе, чего он хочет. Но девушки он тут, у девушек спрашивал, они ехали на машине. Поставите ли машину у меня во дворе? Не такие, не-не-не-не, нам не надо. Отчпокает, блядь, и 100 рублей возьмет, что и колеса снимет, блядь. Скажет, да мне не хватило немножко на пути. Что-то вот я еду, я уже так устал, и вот тут вижу то, что там стоят с детьми, блядь, до 7 лет. Ой, блядь, я столько долго к ним ехал, блядь. Еще вы, да, едете? Да. А почему вы не указали-то то, что у вас дети до 7 лет? Чего? Так а почему не указали-то, что у вас дети до 7 лет? Откуда знаем? Мы обычно звоним, а они не могли. Да как нет, а там есть специально. Я вас не смогу вести, но штраф за это очень большие штрафы. А почему мы тогда по телефону-то не прислали? Мы по телефону кто-нибудь сейчас дали.
Я вот что сюда ехал сейчас, вот зачем? Ой, господи. Пожалуйста, подождите. Блядь, я уже не Соединение с могу, пассажиром. пиздец, так устал уже, блядь. Алло. Алло. Да это я не вам, я хотел это... Ладно бы один хотя бы ребенок, еще ладно, я бы на это бы... Для связи с пассажиром нажмите 1. Для связи с поддержкой оставайтесь на линии. Здравствуйте, меня зовут Галина. Какой у вас вопрос? Здравствуйте, да тут по заказу вот это... С Мичуринские пруды, культурно-рыболовный комплекс, до Рутминского 4. Ну, я тут подъехал, тут 2 ребенка до 7 лет. Но я их не смогу вести. Хорошо, я сейчас сделаю контрольный звонок пользователю, уточню информацию. Оставайтесь на линии, пожалуйста. Благодарю вас за ожидание. Пользователь информацию подтвердил. Заказа я вас сниму, без потери баллов мотивации. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам, что сообщили. Всего доброго. До свидания. До свидания. Пожалуйста, оцените общение с поддержкой от 1 до 5, где 5 самая высокая оценка. Сегодня еще, блядь, такой день, блядь, везде стоят, блядь, менты там, блядь, мент, блядь, на менте, блядь. Хуй знает, человек сегодня ужалило на каждом шагу, блядь, и тут... Я сюда ехал еще, представляете?